Первая большая идея, которая пришла нам в голову и которая меня особенно взволновала в самом начале, это идея обучения без присмотра с помощью сжатия. of unsupervised learning through compression. Some Немного context. контекста. Сегодня мы считаем само собой разумеющимся, что обучение без присмотра — это очень простая вещь, и вы просто предварительно тренируетесь всему, и все это работает. Именно так, как вы и ожидали. В 2016 году обучение без присмотра было нерешенной проблемой в машинном обучении, о которой никто не догадывался. Именно так. Ни малейшего представления о том, что нужно делать. Все верно. Ян Лехан ходил по кругу и выступал с докладами, рассказывая, что перед вами стоит грандиозная задача по обучению под наблюдением. И я действительно верил, что действительно хорошее сжатие данных приведет к обучению без присмотра.